Пользуйтесь, лайфхак бесплатно. Ну вот мы отверстие от кирпичной печи закрыли листом оцинкованным в цвет крыши. Дальше уже вставили сэндвич. И вот этот зазор сейчас мы закроем мастер-флешем. Если где-то чего-то у нас, опять же, будет не совпадать, так как угол, как вы видите, очень крутой, ломаная крыша, то мы уже сверху, снизу и сверху еще раз подсунем металлические листы. И все будет very well. Ну вот, для того, чтобы избежать гарантированно подтекания, мы на этот лист, на который уже наложен флешмастер, сверху накладываем еще один лист, и вода будет сверху течь, вот так вот раз, капать сюда-сюда и дальше пошли. А здесь он подсунут вот сюда. Соответственно, ничего подтекать уже не будет. Ну вот такой импровизированный у нас снегорез, что вот эти 1,5-2 метра льда, которые будут спускаться, они будут разрезаться и на трубу уже не будут попадать. Ну вот, закончили трубу, сэндвич поставлен, сделали 2 планки распорные, плюс снегорез. Ну то есть это можно было снегорез не ставить, когда есть планки, но в принципе одно другое дополняет. Тем более я уже это обещал, поэтому все-таки сделал. Поменяли трубу, затопили печку. Заказчица Галина в восторге. Вам нравится результат? Мне нравится результат. Спасибо, Василий. Я очень долго искала такого мастера. Вам спасибо большое за гостеприимство. Вот так вот. Надежно, быстро и недорого. Это к нам.